Стихотворение и текст песни «Священная война». Автор – Василий Лебедев-Кумач. Год написания – 1941. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой с фашистской силой темною, с проклятой ордой. Пусть ярость благородная вскипает, как волна. Идет война народная, священная война, как два различных полюса, во всем враждебны мы. За свет и мир мы боремся, они за царство тьмы. Дадим отпор душителям всех пламенных идей, насильникам, грабителям, мучителям людей. Не смеют крылья черные над Родиной летать, поля ее просторные не смеет враг топтать. Гнилой фашистской нечисти загоним пулю в лоб, отребью человечеству сколотим крепкий гроб. Пойдем ломить всей силою, всем сердцем, всем душой, за землю нашу милую, за наш союз большой. Встает страна огромная, встает на смертный бой с фашистской силой темною, с проклятою ордой.